одним ходил. Димка остался с ребятишками на берегу, Ольга и Вика не пошла. А Никита с нами пошел. Резко Мы села, там нашли встала, такое гнездовье краба. на пруду вышла, Ну, много-много. резко села, встала, и так и очень села. Поняла? Ну, лягушка. Вот лягушка. Вот. Вот. Все, привыкла? А их не надо снимать. Тут ориентироваться сколько их можно. Непонятно, что. Гудлая была как бы.